Давайте, парни, секундочку одну. Пока все живы и вы здесь. Давай сюда подходи, фотку. Отсюда сделаем вы и мы. Не надо лезть сюда. Не надо, там лучше видно будет. Давай. Всех, что попало, на 3-4 мы все за это самое. Руки поднимем. Все на 3-4, окей? Просто попадем, как бы 26 лет истории. Ты всех видишь? Рукой можно помахать перед экраном? Ну ладно, главное, самый парни. интересный момент, Лиза. Готово? Раз, два, три! Успела сделать 50 фотографий? Успела, спасибо! Продолжаем! Вот и будешь что вспомнить! Солнце закатилось, но ты еще не слышишь. Замучилась работа, ночи сидишь. Девочка ее тропою, ты воротать не жить. Тут пока, мы с тобой, лёгкого готовы. Тут пока, стук над головой. Мы играем в злой футбол. Трансляция футбола началась. Любимая команда в атаку понеслась. Своим помочь не можем, победу верим, но не даст своим.